Здравствуйте, меня зовут Михаил. Хочу вам показать один из видов профессионального костра. Если будет сыро в болоте в каком-нибудь, делаются вот такие подпорки. Заранее ложатся поперек дрова. Снизу желательно полусырые, толстые, а сверху потоньше, сухостой. Сейчас я зажгу его, и вы увидите суть этого костра. Вот таким макаром примерно делается. Греет очень хорошо. Приготовить что-нибудь можно. Как бы освещает неплохо ночное. Ну, вы представление имеете, если болотистая почва, то вот такая ситуация вам может пригодиться. Завтра хочу вам показать дакотский костер. Им пользуются профессионалы, разведчики, диверсанты всякие, чтоб не виден был. Приготовить там пищу какую-то, если необходимость в таком плане. Так что возьмите на вооружение. В жизни всякое бывает. Сейчас он разгорится, войдет в силу. Я вам покажу суть этого костра. Вот огонь набирает силу, как я вам и говорил. В случае болота или после дождей, в экстремальном случае можно развести один из способов данного костра. Вот уже горит 40 минут. Как бы проблем нет никаких, все хорошо. Ну и пускай, допустим, часа 2 будет гореть. Это уже хорошо. Так, я передвинул чай. Кипяток, чтоб чайку. Ну, хочу показать вам то, что можно на этом костре решать все проблемы с питанием. Не надо подвешивать, аккуратно сложить дрова. И от этого как бы зависеть будет ситуация. Ну вот, горит уже где-то полчаса, никаких проблем нету с ним. Я поставил котелок погреть чаю, чтобы вам показать, что беспроблемно тут что-то готовить. Как сложишь дрова, от этого много зависит. Можно и кастрюльку поставить, и чайник. Так что как-то так.